And whatever changes according to that should happen at our human level, that nature will take care of it, and we need not worry about it. Ну вот, и если какие-то изменения потребуются на нашем человеческом уровне, то они как бы будут... Об этом позаботится наша природа. Позаботится природа. Мы в это не должны беспокоиться. It is the work of the forces of nature. Это задача и работа сил природы. Because everything will be decided by them. Потому что все будет ими решено. So what we have to do is, in light of this wisdom, how we have to act in our practical life, that is important, our daily life. И то, что важно, это то, как мы используем эти духовные знания в нашей ежедневной жизни. So this triangle always we have to, because this is the base for all things, so Этот треугольник, мы его должны постоянно удерживать, поскольку это основание для всего, о чем мы размышляем, что мы изучаем. So this is the triangle between the three gunas, the three qualities. И это треугольник трех качеств, трех гун. Sattva or poise. Один из них — это равновесие, покой. Rajas or activity. Следующий — это раджас или активность. And tamas or inertia. И тамас — это инерция. These three are governed by the Trinity. И эти три управляются Троицей. Trinity is God Trinity. Yes, То есть Holy Trinity. управляется Богом, божественной сущностью, которая называют Троица. Brahma, Vishnu and Shiva. И эта Троица на санскрите имеет название Брахма, Вишну и Шива. Творец, Вседержитель и Разрушитель. So the one Lord of the universe Единый manifests in the three forms. Творец мироздания проявляется в трех этих формах. So Брахма, Шива, Вишну. by these influence of these three gunas, И под воздействием этих трех гун, качеств природы, there will be three virile poles of energy that are manifested in us. существует три потока. Существует три потока энергии, которая проявляется в нас. So one is the creative center. Один из потоков — это творческий центр. And the second is the combustive center. Следующий — это центр переваривания, утилизация, compassion, сжигания. Это следующий это центр сжигания. And the third is harmonizing center. И третий — это центр гармонизации, гармонии или гармонизации. And each of these centers correspondingly produces what is called its own basic tissue. И каждый из этих центров производит то, что называется основными тканями.
нашего организма. Basic tissue means it is not physical, it Эти- is on the vital level. Эти ткани, это не означает физические ткани, а ткани, находящиеся на витальном плане. 3 basic tissues are formed on the vital level. И эти 3 базовые ткани находятся на these 3 Basic tissues, 3 basic tissues. И эти 3 базовые ткани, они находятся на плане энергии, на витальном плане. So they are called Vata, И они называются вата, соответствующие, Sleshma шлешма and Pitta. и питта. Питта. Вата, питта, шлешма. Vata, Sleshma and Pitta. Sleshma, Pitta and Vata. Мгм. So this Sleshma is the creative tissue. И шлешма это творческая, создающая ткань. So Sleshma is the creative tissue that is on the vital level, it is not physical. То есть шлешма это творящая ткань, которая находится на уровне жизненной энергии, витальной, не на физическом. So this Sleshma creates 7 physical tissues on the И- physical level. Эта шлешма создает 7 тканей физического тела. They are called, first one is called Rasa, Первая называется раса, which is known as plasma. которую мы знаем как плазму. And the second one is called Rakta, Вторая называется ракта. means blood. Это означает кровь. Third one is Mamsa, Третья манса. means flesh. Флэш. Это плоть. Fourth one is called Medas. Четвертый мейдас. This is what is called cortical tissue. Cortical Кортикал. tissue, cortex and cortical tissue. Костная, может быть. The fifth one is called Asthi. Шестое это астхи. This is the hard tissue, hard, Хад. like bone, Хорс bones, это костная. Bones, Костная teeth, ткань. Кто Костная. был именно позвоночный? hard tissue. Позвоночная, да? Там где кортекс, Кортикс. I will explain. Оно объяснит. там точно отдельно есть. The sixth one is called Majja. Шестое называется маджья. Not madhya, madza. Majja. Мадзя. Majja. Мадза. It means marrow. Marrow. Народ. Marrow. Мэро. Marrow. And seventh one is called Shukra. И седьмой называется шукра. Мэро — это костный мозг. Shukra Мэро is, это костный мозг. Shukra means reproductive tissue. Репродуктивные ткани. Последние. So the first one is plasma. Plasma means Первое это плазма. Плазма означает, it is the substance это субстанция, which constitutes all the cells of our body. которая, Из которой из которой все строятся клетки все нашего тела. клетки нашего тела.
it gives the structure to the cells. Она дает структуру для клеток. That is what is called rasa. Это на санскрите раса. The second is rakta is blood. Вторая ракта это кровь. And mamsa is the flesh. Мамса это плоть. And medas is the cortical tissue. That means the tissue which constitutes the brain. Это ткани мозга. Медас это кортикальная ткань, кортикал или ткань мозга. Ткани мозга. And the fifth one is asthi. Asthi means the hard tissue which constitutes the bones, Астхи teeth, это костная bones, teeth, nails, all these things. ткани, то есть это зубы, это кости, зубы. And And madza is маджа the marrow это marrow, that you find in the central part of the bones. Костная ткань. это костная ткань, костный Спина. мозг, Да, костный. костный мозг. That is what is called the bone marrow. Bone marrow. Ну, костный мозг, ты правильно. And shukra is the reproductive tissue which forms the ovum and sperm. И шукра это репродуктивная ткань, из которой формируются яйцеклетки и сперма. So these seven, again, Эти семь. once again they are seven, you see number. И мы видим, что их опять, количество их соответствует числу 7. So these seven tissues are formed from the basic tissue shleshma. И эти 7, они из базового центра шлешма. Here, in this level, they are centers. In this level, vital level, they are tissues, basic tissues. Значит, вот на втором треугольнике это 3 центра, а на третьем треугольнике это базовые ткани, называются ткани, но которые находятся на энергетическом уровне, то есть они не проявлены как физические центры. And then this second tissue, this one, the second basic tissue, pitta, I told you, is tissue of combustion. И второй центр это пита, Ткань. второй центр формирования тканей, который находится на витальном So плане, it он produces называется пита. substances, Он it производит produces substances субстанцию, which will burn, which will make combustion and burning of all these tissues. которая переваривает и сжигает все эти ткани. So constantly this keeps producing these tissues and this produces substances which make combustion of these tissues. И первый центр, он создает, формирует ткани, которые шлешма, а второй центр пита, он формирует ткани, которые, субстанции, которые Он сжигают. перерабатывает и сжигает эти ткани. Создает субстанции, которые перерабатывают и сжигают. It's some Like substance, Substances like pancreatic fluids, pancreas, как вот этот желудочный сок, да, панкреас? for the all the digestive substances, Желчь, как это, желчь, панкреатик, pancreas, it produces so желчь juice. There are и вещества, короче, digestive substances are produced второй from this. центр производит субстанции, вещества, которые сжигают те ткани, которые создают. The bile, the pancreas, all these substances are there. These are produced for the utilization. Да, Combustion means utilization. Слово combustion, переваривание, означает утилизация. For the life activity, for the metabolism. Для обеспечения процесса метаболизма, обмена веществ. And then vata, И третий центр вата, it is the center which maintains harmony or equilibrium between these functions of these two centers. и третий центр maintain поддерживает, да? Поддерживает равновесие двух процессов метаболизма, формирования тканей и утилизации тканей. And this phenomenon or this function of harmonization is И этот феномен
is established by producing 5 types of pulsations. И этот феномен поддерживания равновесия обеспечивается формированием 5 типов пульсации. These 5 pulsations, Эти 5 пульсаций, they are called prana, они называются прана, apana, апана, vyana, вьяна, udana, удана and 5th one is samana. и 5 самана. So prana is Прана это the centripetal pulsation working Это from circumference to центростремительная center. пульсация, которая направлена от периферии к центру. So because of this pulsation, Вследствие этой пульсации we are enabled to make inhalation. мы можем делать вдох. Because our process of inhalation is receiving oxygen from circumference to our center. Суть процесса: мы получаем кислород извне внутрь. Втягиваем его в себя, к себе. And also, it is due to prana that we are able to receive food and drink. Также благодаря пране мы можем получать еду и питье. So, we receive from center to circumference. То есть мы получаем в центр от периферии. And also, we are able to Также мы получаем способность receive through sound and all this when we are speaking to each other. получать звуки. Она So, обеспечивает то, что звуки достигают нас. Мы слышим. so all this activity Вся эта активность from circumference to center of our consciousness от is, окружения, от периферии к центру that is enabled by prana. возможно только благодаря пране. Also thoughts, Anything. также мысли. И все, что приходит к нам извне, это возможно Ага, только да, благодаря пране на всех уровнях. And apana is centrifugal pulsation Вторая from center to пульсация – это circumference. центробежная пульсация из центра на периферии, Centrifugal. вовне. So because of apana only we are able to make exhalation. Благодаря апане мы можем делать, только благодаря апане мы можем выдыхать. So we are able to send out carbon dioxide because of Мы this. можем выдыхать углекислый газ из себя благодаря этой пульсации. Because you know this carbon dioxide is formed by the activity of combustion. Поскольку этот углекислый газ и является результатом утилизации, то есть сгорания. And also the phenomenon of excretion is also made possible by apana. И также Феномен способность выделения. выделения, значит, это тоже благодаря апане. And also we are able to make our expression because of apana. И также мы имеем возможность выражать себя, мы тоже имеем благодаря этой пульсации апана. And then again Vyana is another centripetal pulsation. Вьяна – это другая центростремительная пульсация. And this keeps the structure of our body from outside to inside. И она удерживает структуру нашего кипс, It meant защищает, она Поддерживаю. поддерживает нашу структуру и позволяет иметь значит, то, что вовне, и то, что внутри. and Udana is Удана the pulsation again centrifugal.
Это снова центробежная пульсация. It works from center to circumference to keep structure of our body from inside to outside. Значит, первая Вьяна, она позволяет создать структуру тела. Jnana is from outside to inside. Создает структуру тела и позволяет иметь наше внутреннее пространство и внешнее, удерживает давление снаружи. Центростремительная пульсация, которая поддерживает структуру тела, и как бы движение идет изнутри, снаружи внутрь, то есть с внешней стороны поддерживает структуру. А у Дана наоборот, это центростремительная сила, которая поддерживает структуру как бы из центра к периферии. Вот это идет. Да, только центробежно. Because you know, we are our structure, our body is Мы знаем, что наше тело standing in the space. So our body находится we are в standing in the пространстве. space. Да. So there are two types of pressures. One pressure is У the нас есть atmospheric два pressure типа from outside to давления. inside. Одно снаружи внутрь, And there is another pressure from inside to outside. There is есть the и pressure. другое давление, которое идет изнутри вовне. So these two are responsible, because otherwise what happens if the pressure from outside is stronger, then our body will be Если бы pressed. они не были в равновесии, то внешнее давление сжало бы наше тело само в сторону. If the pressure from inside is more stronger than outside, then our body will be blown out. И если, к примеру, внутреннее давление будет больше, чем наружное, нас разорвет, мы будем расширяться и можем лопнуть от вредности. So these two keep this. И эти две пульсации поддерживают равновесие, поддерживают структуру. And the fifth is samana. И Mana, пятый самана. in Sanskrit, mana means measure. И мана на санскрите означает меру. So samana means which maintains measures. Самана это то, что поддерживает меру. So that means it keeps the measures between these two and these two pulsations. То есть она поддерживает значит, меру, равновесие между вот этими двумя парами предыдущих пульсаций. So when all these three basic tissues are in perfect harmony, И когда все эти три высших центра формирования ткани находятся в идеальной гармонии, then it is experienced as health. то мы переживаем то, что называется здоровье. If any disturbance is caused in any one of these centers, Если какое-либо нарушение происходит в каком-либо из этих центров, then there will be this will create ill balance. это создает болезнетворный дисбаланс в организме. And that is manifested in the form of a disease. И в конце концов это выразится в форме того, что мы называем болезнью. So this particular, all this science is explained in science of Ayurveda. И все это, это тщательно, Все все это объясняется в науке аюрведа. И можно сказать, что это основа ее, да? Can I have a question? Yes. This is 5 last pana. This is also be like tissues, No, these are not tissues. functions. These are functions. То есть вот Pulsations. эти pulsation. And pulsations. Yeah, Pulsation because means this is triangle of tissues, it's called. that is basic tissues. Uh, And tissues means that is not physical. Yeah, It's I called, understand. technically called tissue. But Технически я спросил вот эту. they are energy. They are three modes of energies. Я спросил Ананту про третью группу, 5 этих пульсаций. Они выражены на уровне физическом или нет? Он говорит, что нет. Как бы ткани создаются, вещества, которые сжигают ткани, создаются, а эти работают как функции. Технически они называются центр ткани формирования. So pulsation is
an activity of double nature. Pulsation is the activity, is a phenomenon of a double nature, that is expansion, an alternation of expansion and contraction. То есть пульсация – это работа противоположных функций, то есть расширение и сжатие. Expansion is from center to circumference, Расширение – это от центра к наружу, and contraction is from circumference to center. Значит, притяжение – это сжатие – это от периферии внутрь. So because of this, Благодаря этой активности all our life activity is going on an alternation of вся these. наша жизненная активность возможна. You know, we are able to receive oxygen. Вы знаете, у нас есть возможность получать кислород, We are able to receive food and drink. значит, и получать еду и питье. And then we are able to give out carbon dioxide. И также мы имеем возможность выдыхать водород, углекислый газ, We are able to give out the excretes. выделять результаты деятельности We are able to release some things. и что-либо Release out. выделять вовне. So, this type of double activity, you know, И эта двойная активность, it is governed also by the magnetic law. она управляется также законом магнетизма. So, what is the magnetic law? That is attraction and repulsion. Что такое закон магнетизма? Это притяжение и отталкивание. So, the operation of this magnetic law И активность закона магнетизма that makes the alternation of these pulsations from centripetal позволяет менять эту активность притяжения и отталкивания и создает пульсацию. and that magnetic law is operating in us because of this electromagnetic activity that is going on in us. И это действие закона магнетизма возможно вследствие электромагнитной активности, которая проявлена как в планете, так и в нас. So the electromagnetic activity in every individual is governed by the electromagnetic activity of our Earth planet. И электромагнитная активность человека управляется электромагнитной активностью нашей планеты. And this electromagnetic activity of our Earth planet is governed by the electromagnetic activity of the sun of our solar system. А в свою очередь электромагнитная активность планеты управляется электромагнитной активностью нашего Солнца, Солнечной системы. All connected. Yes. Все взаимосвязано. So it is all a wonderful pattern of arrangement. И это великолепный паттерн, это узор взаимодействия, пример взаимодействия. This is what you find in this cosmic science. Это все, что мы можем найти в этих космических науках. So what is coming from the Surya or the sun god to us? Все, что исходит от Сурья, от Бога Солнца к нам, What we call Atma, or Atma in Sanskrit means the I am or the soul. то, что мы называем Атма, на санскрите Атма это Я есть или душа, Сурья Атма.